Сегодня у нас 26 марта, сегодня прекрасный день. Первый раз за все время наступила весна, мне кажется, именно сегодня, потому что сегодня планируется у нас 13 градусов и солнышко. И я думаю, это будет потрясающий день, потому что солнце уже светит. Правда, еще не так тепло, но будем надеяться только на лучшее. И сегодня день рождения еще моего любимого парня, поэтому вдвойне прекрасный день. Даже втройне прекрасный. Мы вечером собираемся пойти на пасхальный костер, я бы так это назвала. По-немецки это называется Остерфeuer. Я еще ни разу здесь не была на таких мероприятиях такого рода. Хочу посмотреть вообще, как это будет все выглядеть, и действительно ли будут жечь какой-то большой костер, или вообще, как это можно сделать в городе, я немножко не представляю. Потому что по городу будет множество вот этих костров, и все люди, которые хотят это как-то приватно, то есть если ты сам это хочешь делать, то тоже люди это как-то делают. Правда, я не знаю, на своих ли участках или где-то на природе, но, в общем, есть такая идея, и люди делают это. Вот. Ну, а сейчас я вам покажу подарки, которые я подарила сегодня своему любимому на день рождения. Так, я подарила вот такую вот классную щетку. Я себе такую хочу. Это щетка от Philips, 31 тысяча движений каких-то в минуту. И называется она Sony Care. Может быть, кто-то из вас знает такие щетки и напишет, что он о них думает. Но я думаю, что это классная вещь. Ее когда берешь и включаешь, она прям так жужжит в руке и вибрирует. И прям чувствуется, что движений очень много у этой щетки. Ну, классная. Лучше описывать я не умею, но спрошу потом у него, как ему понравилась эта щетка в действии. И второй подарок, который я ему сделала, это вот такой вот сертификат на массаж, аюрведический массаж, по-моему, он будет по-русски. В общем, чуть-чуть расслабиться, отдохнуть, и 60 минут массажного удовольствия, я думаю, ему не повредят. Мы сейчас сидим в центре, у нас классная погода, просто здорово, везде ходят люди. И здорово, шикарно. Как только выглядывают первые лучи, все вылазят сразу из своих домов, потому что здесь это действительно какая-то редкость в последнее время. А после зимы вообще не было. Музыка играет, вообще здорово. На этой мусорке стоит «Я очень люблю кушать мусор». Спасибо. Что мы тут нашли? Это магазин вина. И посмотрите, какая огромная бутылка. Вот это круто, правда? Я не знаю, стекла она. Не, она из пластика. Она пластиковая, но все равно очень интересно. Здорово, здорово. Вот что творится у нас в центре сегодня. Суббота, первый теплый день. И Пасха. Пасха, пасхальное время. Люди повылазили, как я так некрасиво выражаюсь, но по-другому сказать не могу, как будто все из своих норок повылазили. А вот там вот наверху вот это Ратхаус бременский, а вот тут слева это какой-то, я не знаю, что это, какой-то шпиль, и они его ремонтируют, похоже. Я даже не представляю, как это им удалось все это там наверху установить. Просто нереально, правда? Вот даже вместе с вами порассматриваю, когда увеличу. Так и не разглядишь отсюда, правда. Мы сидим напротив какого-то другого здания. К стыду моему я даже не могу вам сказать, как оно называется, правда. Потому что здесь столько всяких зданий старинных или не старинных, более современных. И они все как-то называются. Поэтому я не знаю всех названий. Сейчас я вам покажу Роланда. Это Роланд. Так, где Роланд? Вот. Это символ Бремена. Это Роланд. Ну, дяденька помешал. Он довольно высокий. Так, а тебя не видно, потому что я увеличила. Сейчас тебе покажу. Помахай ручкой. Да. Мы на этих выходных вообще-то хотели ехать в Амстердам, но не поехали в итоге.
по многим причинам. Подумали, что у нас не так много денег, чтобы туда взять, а хочется неплохо погулять. Отели там очень дорогие. Тоже по этой причине не поехали. И опять же, вот то, что сейчас вообще в Европе происходит, это страшные вещи, это терроризм и все, что только по телевизору показывают. Мне кажется, вот сейчас вот именно в больших городах, столицах опаснее всего. Мне даже знакомые говорят, что не хотят ехать летом в отпуск вот по причине этого терроризма, по причине того, что самолеты без конца падают. В общем, очень грустная ситуация. Вот. Ну а с другой стороны, чему быть, тому не миновать. Вот что, если тебе это суждено, то куда бы ты ни поехал, и вообще на каждом шагу может случиться что угодно, а не только в больших городах. Ну, в общем, в итоге мы остались здесь, в городе, и распланировали длинные выходные. Только что мы заходили в Петерсдом, то есть собор Святого Петра. Очень красивый. Что ты смеешься? Ну, тебя тоже снимают. Хорошо, ничего страшного. Я просто держу повыше, тоже так удобнее снимать. Поэтому, ну вот, соборы Святого Петра были там очень-очень красиво. Сейчас я вам покажу после этой записи, покажу, как там выглядело. Если будет интересно, посмотрите. Если нет, перемотайте дальше. Так что вот так. Мы внутри собора Святого Петра. Здесь очень красиво. Мы успели незадолго до закрытия. Очень красиво. Мне очень тут нравится. Я давно хотела зайти сюда. Так давно тут было раньше. Вот это вот вид наверху. Так вот тут украшены стены. Просто шикарно. Даже страшно громко говорить, насколько интересно. Здорово, там горят свечи. Там ничего не видно. Просто очень красиво. Собрались, оделись потеплее и едем теперь смотреть пасхальный костер.